целью поднятия боевого духа и укрепления веры в нашу скорую победу мы, бойцы Лепельской партизанской бригады имени Сталина, представляем вам, товарищи, свою программу «Партизанская слава!». Видел я, как близких мучили, как громили наш колхоз. Плакал я слезами жгучими, а потом не стало слез. Бандиты всяческих обличий не раз к нам лезли за добычей. Наполеон ходил к нам в гости, но от гостей остались кости. Был кайзер на грабеж гораст, и от него остался пласт. Вновь лезут фрицы за землицей, в земле останутся те фрицы. Браво! Ты настоящий поэт, Дима. Хотел Гитлер получать пироги да пышки, а достанутся ему синяки да шишки. Знамя принесем со славою, и победы быть за нами, наше дело правое! Выходила на берег Катюша, на высокий берег на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег на крутой. Не осталось порой.